113 дней делаю видео каждый день. Сегодня Новый год. Время подводить итоги года и строить планы на следующий. Без сомнения, главное событие этого года – наша поездка в Америку и последующее большое видео о ней. А под конец года Аня после 3 лет учебы нашла свою первую работу в качестве программиста. Это круто! Спасибо всем, кто наблюдал за мной это время и поддерживал. Желаю вам побольше свершений в новом году и наконец-то осуществить то, о чем вы так давно мечтали. Сегодня ночью у вас будет одно желание, так что используйте его с умом.